тряпкой быстрее, так сказали мне под прошлым видео с такой же лужи, которую я убрала за 10 секунд. А давайте проверим. У меня не нашлось никакой другой тряпки, кроме этой, потому что мы ими даже и не пользуемся. Сколько раз нужно будет вытереть, вымыть и выжать тряпку, чтобы убрать эту лужу? А главное, сколько потребуется времени? Сейчас и узнаем. На эту лужу у меня ушло почти 2,5 минуты, большое количество воды и моих сил, а пылесос справился за 12 секунд. Также развею миф, что мыть его сложно и долго. Во-первых, он сам очищает тряпку от грязи на станции самоочистки. Во-вторых, помыть детали занимает ровно 1 минуту времени. Вы сами все видите. Пылесос убирает быстро, без усилий и не травмирует руки, как при отжиме тряпки. Так чем в итоге проще? Скажите, пожалуйста.